Всем привет! С вами снова «Русский стиль» и я, Елена Емельянова. Сегодня мы представляем новый проект. К нам обратилась семья Алисы и Ильи. Они работали с нами уже не первый раз. Сейчас они меняют двухкомнатную квартиру на трехкомнатную. Но была маленькая проблема. Их квартира была в ипотеке. Все думают, что если ипотека, то это навсегда, как минимум на 20-30 лет. С нашей компанией есть возможность сменить объект залога, оставить прежнюю ипотеку, но получить трехкомнатную квартиру. Поэтому, если у вас есть действующая ипотека на вашей старой квартире, приходите, мы обновим вашу ипотеку и дадим вам новую квартиру с новым ремонтом. «Русский стиль» вас ждет!